Відразу по завершенню важкого єврокубкового матчу ми звернулись до місцевих прихильників гандболу з проханням прокоментувати побачене та поділитись прогнозами стосовно повторного двобою між мотором та австрійською агліплою. Була гра. Я думаю, що дві дві абсолютно рівних команди. Я думаю, що відповідна буде гра не менше цікава, захватується, ніж цей поєдинок. гра хороша. Мотор трохи додати в захисті. нападені. Хорошо, и бурка добавил, чуть поувереннее. Жалко, что Семиков не сыграл, и два крайних у нас, конечно. Если Жук еще второй тайм более-менее, то правые крайние, конечно, провалились. Все нормально, но с одним мячом тяжело, конечно, будет 23. Забивать надо. Как вам сегодняшняя игра? Ну, можно было больше выиграть. Что еще? Хорошая команда, добротная такая, в защите очень хорошо стояла. Надо было больше выигрывать, но ну, будем все еще второй тайм. Ой, второй тайм, говорю, вторая игра еще на выезде. Игра хорошая была, но надо немножко больше результат показывать, с большим результатом туда ехать. А один, один мяч еще ничего не значит. Мне очень понравилась игра. Правда, небольшое преимущество, с которым выиграли. Можно было бы больше, если бы если бы, ну, мне кажется, раньше бурку бы и начали использовать. Очень понравилось. Как вы думаете, есть шанс у вас на выезде пройти? Ну, я думаю, что у мотора есть шанс. Будет бороться, хотя будет очень сложно в Австрии. Думаю, шанс есть. Молодцы, конечно, молодцы. Боролись, молодцы до конца. Ну, надо было, наверное, вначале выпускать ЦАПа, Бурку, чтобы отрывчик, может быть, сделали. А там бы уже, ну, все равно, молодцы. Сорокин сказка. Сегодня его день, это всего ящик пива. Очень хотелось, чтобы мотор вышел дальше, дальше и дальше и дальше. Команда хорошая.